И еще раз вверх ручки. Ау! А теперь представьте, что все самое хорошее идет к нам. Да, хорошее идет к нам. Все плохое у нас исчезает из нас. И мы становимся добрыми, хорошими, красивыми, прекрасными людьми. Давайте еще раз аум. Ау! Ну а теперь давай Саше предоставим право. Давайте. Это что такое? Так, Саша, девочки, мальчики, вот у этого маленького человечка, который стал вдруг в один день большим, день рождения, ему предоставляется почетное право зажечь наш костер. Давай, там бумага. А мы подбадриваем Сашу. Давай. Давай, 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 давай. Молодец, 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 молодец. Давай. Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения! Девчонки, молодцы. Молодец! Да подожди ты! Да здравствует умение Саши зажигать костры. Большой костер. Помните, я вам говорил, что у нас такой же костер? Это в честь Саши Томилина! Да. Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения! Днем варенья! Днем варенья! Днем варенья! Саша, прыгай через костер. Сашка, вставляется слово. Садись, Саша. Хорошая у тебя лошадь. Подожди. Подожди, не понимай, как ты это делаешь. Сейчас сказала, что за меня упадет. На них посмотри. Это давай посмотрим на тех поближе. Диса. Сейчас посмотрим. Диса, давай. С днем Рождения тебя! С днем рождения поздравляю! С днем рождения тебя! А вот про день рождения песенка есть еще. У Гены и Чебурашки. Пусть бегут неуклюже. Пусть бегут неуклюжие пешеходы по лужам, А вода по асфальту рекой. Иса, не снимай много. Нельзя. веселый такой. Ой, так. На гитаре я играю, на гармошке у прохожих на виду. Лена, иди сюда. К сожалению, Иди сюда. Только что ты, Денис, зачем нас я тебе пою. С днем рождения. Поздравляем этого какаду. Сашка, ты у нас будешь какаду. Мы тебя поздравим. И песнями мы каждый вздох напомним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами и песнями Каждый вздох напомним. Оля, тебе некуда лечь. Сегодня Иди сюда. прозвучала песня для тебя. На меня. Ой, смотри, так сужается прикольно, так. Он так расширяется. Твое призвание не забудем. Смех и радость мы приносим людям. А враги, акулы, осьминоги, мы обходим их за полдороги. Мы обходим их за полдороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай,
себе сценку. Денис, иди. Директор, что? Надо постучаться, вытереть ноги из Сергей. Ермак, директор, у вас? Сначала надо вытереть, постучаться, вытереть ноги и поздороваться. И медленно выйти. Здравствуйте, директор, у вас машина горит. Оля, какого? Ольга! Иди сюда. Я? Да. Вот это все представление. Это не всегда бывает теплым. Кто-нибудь еще? Одна девочка. Я Все, больше никого. Ты будешь солисткой, ты будешь солисткой. Я буду. Шел первый верблюд. Действительно ни о чем. Шел второй верблюд. Шел целый караван верблюда. Сел первый верблюд. Сел второй верблюд. Сел целый караван верблюда. Ой, встал первый верблюд. Встал второй верблюд. Встал целый караван верблюдов. И я тоже встал и пошел. Здравствуйте. Здравствуй, Даша. Тебе задать два легких или один трудный вопрос на экзамене? Один трудный. Где впервые появились люди? В Воронеже! А почему в Воронеже? А, это уже второй вопрос. Спрашиваю маму, мама, где стала Софа? Она говорит, на улице стала Софа. Я пошла на улицу, а там стоит стала Софа. А копики голодные. Я взяла копиков и бросила на новую Софу. Папа с работы приходит домой, довольный. Сел на новую Софу, на копики. Он спрашивает, кто бросил копиков на новую Софу? Я говорю, я бросила копиков на новую Софу. Папа говорит, а ну мав в угол. Морки. Камон. За актовым залом репетировал школьный ансамбль. Вокальный, инструментальный, под названием «Мудрость». Ударник, ритм, соло и бас. И, конечно, и музыка. Руководитель был учителем пения. Он умел играть на баяне. Ударнику нравилась Оля, даже поиграла на ионике. А Оля влюбился в соло-гитарист. Очень любила пение, хоть был и женат. И пел романские ограничения. Даже хотел, Развестись, но что-то ему не мешало. Может быть, трое детей, а может быть, директор школы. они так любили друг друга. На переменах они целовались. Вот Такая вот вечная молодость. Вот такая, блин, вечная молодость. А Оле снился соло-гитарист. Не зузы, насекомая. Не смотри, насекомое, тебя укусу. Укусу! Стеклянную баночку тебя подсуну. О чем нет? Не, о чем? Не суди, блин. Что говорит? Саша, Это костер. Все. у тебя день рождения. Что ты в свой день рождения хочешь сказать в камеру? Фу, не дыши на меня сигаретой. Че, хочу сказать, что мне понравилось. Всем большое спасибо и все, до свидания. Вот какой костер у нас. Смотрите. Широкий. Первый раз такой костер мы зажгли. сами старались. Вот старался. Вот этот человек старался. Да.
Я старался, кстати. Вот. А Никита старался. тоже вообще очень сильно постарался. Вон он там стоит. Стесняется. У него аж это, вон как нарисовано. Никита, это ж не фотоаппарат, это камера. Что ты такое лицо делаешь, серьезное? Вот так вот возьми так, в камеру. Очень отлично. Классно. Сашка, ты знаешь это? Ты еще пошли по ягодам. На горшок. А я-то у тебя тут фрукты есть. Три, как раз мне конфетки. Спасибо. Нифига. И мозга не кусает, и воздуха много. Везет же. Вот. А мне кажется, мошка в рот попала. А я одну вдохнула. Нет, тебе в глаза залезли. Спасибо. Эй, вам можно? Да, заходи. Аня, смотри. Заходи, быстро будешь. Дима! Куда попал? На, Андрей. Ой, печенье, хлопья! Кто хочет печенье? Козлова хочет. Я хочу. Девочкам, Саша, можно конфетку? кому печенье? Мне. Вы лучше за это сидим, оно меньше, чем вот это. Вот, там кидайте шишку. Что ты хочешь сказать? Я хочу сказать еще. Скорее мне было прибрать. Я стесняюсь. Катя, убью! Скорее бы. Сережка, не стесняешься? А что? Не стесняешься? Я нет. С новым счастьем. Никита, это точно не стесняется. А что там стесняться? Ой, Андрей, можно в ягоды сходить? Какие ягоды? Уже темно. А? Уже темно, какие ягоды? Ну, я хочу за ягоды. Так темно уже. Ну и что, видно ведь ягоды. Ну, Оля, ну давай не будем ходить за ягодами. Нима, несколько вопросов. Что ты можешь сказать об этом лагере? Я думаю, что сейчас убью. Четкий лагерь. Нормально. Так, Люся, что ты можешь сказать об этом лагере? Мне здесь очень понравилось, так как это Пенсильвания здесь очень хорошо построено, очень удобно, здесь очень интересно. По сравнению с Чайкой, куда я ездила, то здесь просто рай, если честно. Здорово. Что ты можешь сказать об этом лагере? Четкий лагерь. Это не лагерь, это концлагерь, это не каша, а параша. Не южный, а северный. Еще что я могу сказать об этом лагере? Да. А какой тогда лучший, Саш? Ягодный. Любой другой. Южный. Южный? Да. Ясно. Сережа, ты что хочешь сказать про наш лагерь? Сергей, да. Четкий лагерь вообще. Вообще Папа нормальный уйдет, лагерь. бери руки. Мне нравится. А ты большой, Сергей? Да. Самый клевый лагерь с деревянными Классный лагерь. постройками. Андрей, Леша, а ты что хочешь сказать А что вам сказать? про лагерь? молодая гвардия лучшего хочет сказать. А, Леша? Как ты наш лагерь? Да. Лена, как ты наш лагерь? Как будущая именинница. О! Эй, иди сюда, я тоже хочу. Я хочу. Никита, что ты можешь сказать про лагерь? Нет, еще. На гитаре поиграть. А? Нормальный лагерь. Оля, что ты хочешь сказать об нашем лагере? Понравилось? Понравилось? А что тебе больше всего понравилось? Костер. А тебе что? Мне это все нравится. Например? Какой ягодка? Что они там делают? Костер, лес хороший. Ягодок много. Ягод, да, много. Особенно черники вообще. Да, ягод вот так. И грибов тоже много. Фрукты дают по полдникам. Он дает фрукты. Нравится? То, что мы здесь видим и смотрим. И сон час не спим. Это тоже мне нравится.
А что вы можете сказать про вожатых? Прожатый здесь вообще добрый. Нечего мне рожки ставить. Злые вожатые. Очень злые. Нормальный вожатый. А Денис пошляк. А больше всего мне понравилось на первой смене. А мне на второй. Андрей, пожалуйста. Пожалуйста. Что тебе Мне в нравится? этом лагере очень нравится. Я в этот лагерь еду уже, приехала второй раз. Да? Надеюсь, что я свой день рождения через 9 дней, 19 июля будет, справлю точно так же хорошо. Андрей сказал, а я в этом лагере уже с детства. А я тоже. Можно я, Андрей? Можно. Я в этом лагере еще только первый раз. Но мне тут понравилось. А я много раз была. Я буду снимать их, интервью брать. Нет, я второй. Да, кто хочет сказать? А я уже был. А что говорить хорошо? Знаете, почему вожатые нравятся? Они нам все время песенки поют, видики показывают. Дискотеки еще. Да, и дискотеки. Дискотеки еще укладывают рано. Ясно. А я высыпаюсь, если рано ложусь. Ломается все. Особенно вожатые. Мне нравится в бутылочку играть. Бутылочка, да. Бутылочка. Да. Под одеялом в бутылочку играются. Да, шаманим мы. Вот видите, я выиграл уже. Ну мне нравится Иди нафиг, чё? А мне осталось до конца дня рождения 1 час 25 минут и 12,5 секунд. А сколько сейчас Плохой время? человек. Только тихонечко. Это корона. А я вот... Скоро мой день рождения. Если все это будут показывать, телевизор там, где, короче. Хочу сказать, чтобы все очень... Аня, уйди, не смотри. Чтобы все подготовились как следует. Оделись нарядно. Конфет, подарков. Чтобы я даже дарила. Всему лагерю так ходила. Заберите лучше так. Ужасно. Я свидетель происшествия. Я как будущая именинница. Хочу заявить. Грязный. Вот это убери. Рашка. Кто это кинул? Дай мне твой волосок. Не я, вот он. Дай мне волосок. Красиво, правда? Это корона. Это корона. Это корона. Она не работает, вот сейчас работает. Я уже бывший, а не будущий. А я тоже был. Кто будущий? Именинники. А, через 3 дня всего лишь. А я уже была. Даже через 2 и несколько часов. Тоже в лагере справила с вами. Да, напиши смене. А что же у нас там делать? Приглашаю всех на свое день рождения. День рождения. Мы тебя тоже приглашаем на свое день рождения.